Вітаю вас! Сьогодні, як завжди, ми будемо говорити про дітей, але не про всіх, а про особливих, точніше, з особливими потребами. Хто знає, можливо, вони живуть поряд з вами, по сусідству і вкрай потребують вчасної допомоги і розуміння. Будьте уважні! Кто такие детки с особенными потребностями? В первую очередь это те детки, у которых заметно отклоняющееся развитие. Например, не развивается речь или которые чрезмерно возбужденные, или, например, у которых на ранних этапах развития выражена, например, задержка опорно-двигательных каких-то навыков. То есть ребенок позже садится, значительно позже садится, или значительно позже начинает ходить, значительно позже начинает говорить. Уже этих деток можно учитывать как детей группы риска. Была подготовлена интересная программа, которая так и называется для детей раннего развития, то есть от 0 и до 3 лет. Эта программа называется ОБРИК, она подготовлена на уровне Министерства образования. И там описано, каким образом и на каких этапах мы можем видеть вот эту норму развития, начиная от первых дней жизни. К сожалению, Родители не всегда замечают до года вот эти моменты отставания в развитии. И уже с года до двух заметно, что ребенок какой-то особенный. Например, он не так развивается в плане коммуникации. То есть почему-то совершенно не хочет общаться с посторонними людьми, выбирает только кого-то из родителей. Например, только мама. Такой некий симбиоз с мамой. Или, например, у ребенка не развивается речь, и это ярко выражено. Или ребенок почему-то вялый, вязкий в каких-то познавательных процессах. Вот это уже заметно после года до двух лет. А для того, чтобы сказать о том, что этот ребенок имеет какую-то особую категорию, то уже, наверное, после трех лет врачи... На основі і обслідування і заключення можуть поставити вже якийсь конкретний діагноз, наприклад, общенідорозвіття речі. або, допустимо, якщо какой-то синдром генетичний, який вже ярко виражен, але смислі ждать трьох років, щоб поставити діагноз. Коли ми зустрічаємо дітей з певними особливостями розвитку, перше питання, яке спадає на думку, чому так сталося, що спровокувало проблему? Причины, выявляется, могут быть очень різні. Если у родителей есть какие-то проблемы со здоровьем, например, серьезные нарушения с обменными процессами, или э, какие-то генетические предпосылки, это может повлиять на, э, соответственно, на унаследованное нарушение обменных процессов, <coughs> которые однозначно влияют на э, развитие и интеллектуальных, и психических функций. Очень часто родители на ранних этапах не зная, в частности, мама, что она беременна. Она может переболеть какими-то инфекционными заболеваниями. Самыми банальный грипп, простуда. И не зная того, что она беременна, принимать препараты. Как раз именно первые 7-12-15 дней идет закладка вот этого эмбриона, закладка головного мозга и нервной системы, центральной нервной системы. И, конечно же, если мама, не зная этого, принимает еще плюс препараты, то большой риск того, что ребенок может родиться с особыми потребностями. Очень важно, когда мама ведет достаточно здоровый образ жизни. Когда я сегодня вижу мам, которые курят, или молодых девушек, которые курят, к сожалению, я очень часто говорю, что я без работы не останусь. Если очень высокий темп жизни, родители очень возбуждены, сами по себе их отношения такие неврозоподобные, если можно так сказать. Соответственно, ребенок, который рождается, он оказывается в травмирующей среде. Нарушение работы кишечника у ребенка, значительное срыгивание. Аллергические процессы ⁇ это то, что может уже быть видно до года. Это может однозначно повлиять на формирование дальнейшего поведения ребенка. Почему я именно на это обращаю внимание? Потому что расстройство аутичного спектра именно в основе себя имеет не только слабость и незрелость развития нервной системы, а вот именно нарушение обменных процессов, то есть нарушение работы желудочно-кишечного тракта. но бывают и совершенно неожиданные, например, генетические поломки, такие как, например, синдром Дауна, синдром Прадера-Вилли. таких синдромов можно очень много назвать. Они еще пока не имеют конкретной, эм, конкретного вычисления, то есть, например, сказать точно, что вот у этой пары может быть синдром Дауна. Да, однозначно есть определенные пожелания, например, возраст мамы и так далее, наследственная какая-то предпосылка. Но є і непредвидені обстоятельства. Досить важко погодитися з висновком лікарів, але саме усвідомлення проблеми є першим кроком на шляху до її вирішення. Хоч і дуже болючим. В першу чергу потрібно учитувати те, що батьки стараються дуже длительне время не замечать того. Что происходит с ребенком? Я недаром сказала слово старается, потому что иногда видно, что явно развитие идет не с желаемым результатом. Чем дольше батьки извлекают из выявленной проблемы, тем больше час втрачаете для своей частной помощи детени, употоланий, отхилы, неразвитку. А иногда бывает другая реакция. Родители очень рано замечают и буквально придирается к каждым нюансам. Не так сел, не так посмотрел, не те слова говорит, до года уже должен больше слов говорить, а вот соседский ребенок говорит больше слов. Тоже есть немножко такое напряжение, хотя, может быть, мама и права, что на самом деле есть какие-то такие моменты, которые ее волнуют в развитии ребенка. Но чрезмерная тревожность может также отразиться на усугубление процесса развития ребенка. Ігнорування проблеми, як і стан підвищеної тривоги батьків, спрацьовують не на користь дитини, але кожна мама, навіть зважившись відвідати спеціаліста, бажає почути запевнення, що з її дитиною усе гаразд. Хорошо, що сейчас батьки звертаються достаточно рано, уже після двох років. Раніше це було гораздо позже. Ось вот саме перша встреча вона в себе відповідальність. больше даже вот со стороны моей, например, как человека, который консультирует родителей и видит их при первой встрече, больше возлагает ответственность найти подход к сердцу родителей, чтобы объяснить, что на самом деле происходит с ребенком. Потому что опыт и практика показывают, что даже очень тяжелый ребенок, но при комплексной работе, при качественной работе со стороны родителей и осознании дает очень хорошие результаты. Но состояние колосального напряження, яке испытывают родители, коли приходять на консультацію, вот как раз э, то состояние, коли скорее всего, нужна допомога не дітям, а самим родителям. Насправді батькам дитини з особливими потребами не так важливо знайти відповідь на питання, чому або за що, хоча вони часто закрадаються в душу. Набагато важливіше зрозуміти, що потрібно тепер робити, як допомогти дитині навчитися жити у суспільстві. Пропонуємо вам деякі принципи лікувальної педагогіки, які до речі актуальні і у вихованні здорових дітей. В першу чергу, такі діти. имеют определенные проблемы физического развития на первом этапе жизни, то есть от 0 до года. У них очень часто, например, бывают желудочно-кишечные боли. Очень часто у них э, констатируется факт внутричерепного давления, а это значит дискомфорт и беспокойство, то есть со стороны головы. Плюс, если мы добавим сюда слабость или астеничность нервной системы, то в связи со всем вот этим комплексом э, психосоматическая, а я бы даже сказала точнее, соматическое здоровье ребенка достаточно слабенькое он вам на многих э, процессах этапах ощущает дискомфорт соответственно что делают родители в этой ситуации они стараются обеспечить ему максимальный комфорт то есть взять на руки пойти на поводу дать то что он хочет то чем он интересуется чтобы только он не плакал и не кричал это поведение постепенно закрепляется но это непонятно до первых полутора лет а вот уже когда в полтора года ребенок начинает закатывать истерики, когда в полтора года ребенок начинает уже, например, явно проявлять протестные реакции, то есть не просто он упал и плачет, или, например, просто плачет, а он начинает, например, проявлять агрессию какую-то по отношению то ли к игрушкам, то ли уже к близким. И родители, дабы не провоцировать дальнейший разгул истерики, опять идут у него на поводу, то, ухудшається є ще більше і так слабеньке формування адекватності поведіння. Такий стан речей є основною причиною проблемної поведінки дітей з особливими потребами. Сама поведінка не є вродженою вадою, вона формується на фоні фізичного дискомфорту, який відчуває малюк, та незнання батьків, як правильно поводитися з такою дитиною. Адекватність і правильне поведіння батьків є самим лучшим лікарством. В своей практике я заметила, что если ребенок находится в адекватных, мудрых, терпеливых руках родителей, которые знают, где нужно сказать нет, а где можно договориться, где можно запретить, а где можно потерпеть. Вот такой ребенок даже с ярко проявленными, например, проблемами в развитии, то ли это генетические какие-то синдромы, то ли даже если это, например, упущенный момент развития аутизма уже не аутичного поведения, а аутизма. Но все равно такой ребенок приходит даже в три года, он может прийти не говорящим, он может прийти неконтактным, но он приходит адекватным. То есть он заходит в новую обстановку, и он не закатывает истерику, он не начинает проявлять агрессию по отношению к всему тому, что его окружает, или к самому себе самоагрессию. Поэтому первое пожелание для родителей... А скорее рекомендация для родителей нужно всегда следить за поведением ребенка, даже тогда, когда ребенок себя чувствует не очень комфортно, или, например, когда ребенок просто заболел и ощущает какие-то э, явные такие процессы воспалительного характера, все равно поведение родителей по отношению к ребенку и по отношению к коррекции поведения ребенка должны быть всегда адекватными, последовательными, терпеливыми и мудрыми. Мудрість, послідовність, адекватність і терпеливість це головні принципи лікувальної педагогіки, спрямованої на корекцію поведінки дітей з особливими потребами. Та й будь-якій дитині для почуття безпеки потрібні розумні правила і добрий приклад дорослих. Ну, простий Мама це розуміє. Тому що якщо дитина коснеться горячої плити, плити буде ожог на руці. Але якщо у ребенка висока температура, И она его носит на руках двух-трехлетнего ребенка. И он капризен. Разве она от этого разрешит ему коснуться горячей плиты? Нет. Потому что она знает, что за этим последует ожог. Аналогично и все остальное. То есть, если ребенок, например, болен сейчас, плохо себя чувствует, а он имеет какие-то проблемы в развитии, плюс, ну я имею в виду психосоциальные или речевые проблемы в развитии, То все одно, навіть на фоні ярко виражених соматичних проблем, все одно потрібно ставатися адекватним і последовательним в своїх вимогах. Якщо це нельзя, то це завжди не дуже непросто весь час бути спокійною і послідовною, особливо якщо постійно перебуваєш з дитиною. Мама часто відчуває втому, роздратування і не завжди в змозі правильно реагувати на поведінку дитини. Тут терпишь, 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 а потом раз сорвался и накричал. Сейчас мама говорит по телефону, можно делать все, что угодно. А потом мама поворачивается, тресь-тресь, получил крик, истерика. Тут же она его взяла на руки, тут же поцеловала, потому что она чувствует свою вину. Всем этим усугубляется поведение даже нормально развивающегося ребенка. А тем более ребенка с особыми потребностями. Почему он не до конца понимает логику маминых действий или родительских действий? Дітям з особливими потребами а надто з розладами аутистичного спектру важко адаптуватися в суспільстві. Потрапляючи в колектив, вони нерідко стають розгубленими, лякливими або, навпаки, агресивними та істеричними. В цій ситуації вот ту роль емоціонально сопровождения, то Тобто возместить то, що не делает ребенок. А именно. Представьте себе. что вы приходите на детскую площадку вот с таким ребенком с особым развитием. И ребенок, увидев, что здесь много детей, много качелей, начинает бросать вас, мотаться, он подбегает быстро к качелям. Вы понимаете, что качеля может сейчас его ударить, то есть он чрезмерно возбужден. Это нормальное состояние для такого ребенка, для ребенка этой категории. Что делает взрослый? Он должен сделать то, что не сделал ребенок. В этом случае... Излишний текст со стороны взрослого – грубая ошибка. Нужно просто взять ребенка за руку, потихонечку начать с ним спокойно идти. Если он сильно возбужден, отойти в сторону. Молча посадить, например, на скамеечку, дать попить водичку. Или отвести в сторону, например, на травку, чтобы он успокоился. Это желательно вообще делать совершенно спокойно, молча и уверенно. То есть то, как вы хотите, чтобы вел ребенок, нужно проявить в себе. Как только ребенок успокоился, можно взять его за руку и спокойно, уверенно идти, например, к той качели, которая свободна, но на которой он, наверное, хотел бы покататься. Говорит, пожалуйста, смотри, здесь никого нет, давай покатаемся здесь. Как будто бы ничего не происходило. То есть своим поведением восполнить недостаток того, что нужно было бы, чтобы проявил ребенок. Діагноз це ще не вирок. Багато дітей, які мали проблеми поведінки і комунікації, за підтримку дорослих ставали повноцінними членами суспільства. Багатьом людям хвороба та особливості розвитку не завадили знайти себе і вести активне і плідне життя. Ось лише декілька прикладів. Австралійка Анна Макдональд Стала письменницею і громадською діячкою, незважаючи на те, що у трьохрічному віці їй поставили діагноз Інтелектуальна неповноцінність і помістили в спеціалізований заклад для інвалідів. Дівчина прожила там 11 років без належного лікування та освіти, але вона прагнула спілкування, навчилась читати і писати. Її книга Вихід Анни була екранізована. Видатний фізик-теоретик Альберт Ейнштейн у дитинстві страждав дислексією, ріс замкнутим і нетовариським, і не демонстрував значних успіхів у школі. Дона Уільямс відома письменниця, художниця і консультант з питань аутизма, сама хвора на аутизм. Темпл Грандін професор тваринництва в університеті штату Колорадо та автор відомих книг Страждає аутизмом. Цю хворобу лікарі запідозрили і у маленької Дарил Ханна. Пізніше вона стала відомою кіноакторкою. Сюзан Войл, фіналістка конкурсу Британія має талант у 2009 році, у дитинстві мала труднощі у навчанні і зазнавала знущань з боку інших дітей, але навчилася не звертати уваги на глузування. Пізніше лікарі виявили у неї синдром Аспергера. А ось відомі люди із синдромом Дауна: Кріс Берг, актор, Джейн Камерон письменниця і художниця. Саджит Десаї – музикант, що грає на шести інструментах. Пабло Пінеда перша людина з синдромом Дауна, яка отримала вищу освіту. Звичайно, не всі стають письменниками, художниками і вченими. Для когось навчатися у загальноосвітній школі це вже перемога. Та і не це робить нас по-справжньому щасливими, а відчуття, що тебе люблять, приймають, що ти не гірший за інших і що комусь біля тебе добре. Настане час, коли Господь покладе кінець хворобам, стражданням і упередженості. Лише треба трохи почекати терпіння нам і мудрості.